Министерство считает, что реформа должна быть, но не в таком виде, каким как она, она происходит. Война? Раз не в таком виде, как происходит, то в парламенте есть несколько законопроектов, которые прекращают действие этой реформы. А в каком <связь> виде должна быть, они не подают. Я могу вам одно сказать, что все депутаты там в преддверии выборов, конечно, проголосуют За За да где вред, где не вред, но ну, так жизнь сложилась, все думают о своих рейтингах. Я думаю, что вот так вот произойдет. У Министерства позиция, реформа должна быть, но не такой, как это. Какой? Они не сказали. Чтобы просто понимали. Понимаете? Ну тут, Сергей Николаевич, нам надо, конечно, помочь в том плане, что не все медико-санитарные части, которые сейчас у нас были на э, проекте, они э, подчиняются Министерству здравоохранения. Важность и сложность вопроса в том, что они под Министерством здравоохранения и, конечно, вот эти полностью переложить сколько у вас. 80 миллионов на, еще на бюджет города, ну, конечно, с бюджет города. Ну, там двоями, понимаете, в министерстве есть своя позиция, плюс в парламенте там, недовольна работой министра, возможно, смена министра, смена министра, это смена взглядов. Ну, вот вопрос, он, знаете, вот, вот такой, вот, как, как он есть. Я думаю, что на следующей неделе, возможно, какая-то ясность с данным вопросом будет. Спасибо. Пожалуйста. А по реформуванню місцевого самоврядування, як будуть розгортатись події? Ми на місцях ми тільки обговорюємо те, що там ну, зміни до Конституції і все. А бачення масштабного не розсматривались змінення. Є, в общем-то, підготовлені пакет документів. Президент Должен... внести в парламент, ну он обещал внести, вот, наверное, будет на следующей неделе о децентрализации, о передаче власти на места, но для того, чтобы об этом говорить, нужно, чтобы он это внес, потому что в любом случае, если так вот ту задачу, которую поставил президент, первая задача это восстановить боевые действия, которые есть, потом провести досрочные выборы в Донецке и в Луганске, для того, чтобы эти два региона могли участвовать в парламентских выборах, затем досрочные парламентские выборы. И оно вот, в зависимости от того, как окончатся вот эти вот боевые действия, чтобы можно было провести выборы досрочные, вот оно получается, или конец года досрочные, или досрочные выборы уже будут весной, а местные органы, я имею в виду только по двум областям, и второй вариант о том, что возможно выборы в органы местного самоуправления, но это не точно. Если весной будет в парламент, возможно совместно для того, чтобы не тратить деньги, там полгода остается. Как оно будет на самом деле, трудно сказать, здесь каждый день спрогнозировать ничего нельзя. Вот эта неделя, она, я думаю, покажет. Если мирно урегулировать не удастся, вы сами понимаете, что возникнет вопрос ведения там надзвичайного стана, то и военного стана, как там определяться рада нас и обороны, сколько эта процедура будет длиться для того, чтобы успокоить, потому что количество людей, там, которые взяли оружие в руки, а поднялись сразу за идею, а потом и уголовники, и преступники, и найманцы, которые занимаются сегодня, ходят разговоры о том, что это там в двух областях. Ну, до 20 тысяч вооруженных людей. Это две дивизии. Остановить такую... Одно только, что они не организованы между собой, дерутся вот это на руку. Понимаете? Трудно сказать. Ну, сложное такое положение. Так что все будет зависеть от того, как будет развиваться события. если все быстро закончится, быстро пройдут все выборы, то есть будет полностью вся власть сменена. Я вас понимаю прекрасно, вам же тоже выборы круглый год, тоже да, тяжелая думаю, ноша. Вам бы, Вам бы Один, Один раз дає всем ну, ваш да. нас хвилює те, що повноваження нам передадуть, нас хвилює друга частина. Те, що повноваження нам дадуть, і ми будемо виконувати, то це стопроцентно. А чи нададуть нам фінансовий ресурс для виконання ну, цих повноважень? Ну, да. За чим повноваження да. які, без і, да, які да. податки будуть залишатися у нас? Якщо там для Донецької Луганської області проговорив президент, що там 25% п'ять А это буде для всіх такого такого то... не може бути. Вот это і називав то, що он... это не, не чисто для них, не може бути там для Донецької. Он озвучил, потому что там ситуация такая так, критическая, да. вы же понимаете. А. Потому он и озвучил. Я думаю, что правила будут для всех одинаковые. Но не может такого быть, Но что кому-то большие льготы, а кто-то должен содержать остальные. Наша область, по налогам, вы сами знаете, мы собираем больше всех. А иногда по расходной части находились были периоды на 18 месте. Но это тоже несправедливо. И я считаю, кто ну, больше да. собирает, тот должен быть на первом месте. Отдавать какую-то часть надо. Своих же проблем тоже хватает, но время, время нужно. Я думаю, что в ближайшее время она какая-то ясность будет, потому что я думаю, что каникул никаких не будет, и весь этот период летний уйдет на изменения в Конституцию, в законодательную базу, в выборную базу. Все. Самое главное, чтобы был мир, мир и спокойствие. <татус> вот это самое главное. Наши дедушки и бабушки, мы сейчас только, наверное, осознаем те слова, которые они говорили. Помните, как там, там спички, соль собирали? Но <тир> они угу всегда говорили: что "Это не страшно, лишь бы не было войны". <тир> <тир> те, кто пережил войну, они понимают, что страшнее ничего нет. Так что это то, что там происходит, и когда с очевидцами разговариваешь, это просто страшно.